Окунуться. Речка рядом, можно окунуться Будет добрым утро с похмелюги выхлопку батуры И от этих звуков на смех курам Петухи снеслись по всей округе Дали джазу того. продукцию фестиваля вы можете приобрести за символическую стоимость за палаткой звукорежиссеров я не вижу эту палатку вон там стоит короче там магниты наклейки значочки подходите приобретайте покупайте а у нас далее по программе хорошая музыка Сейчас немного, немного известных песен, немного авторского творчества. Мы по рок н и лирика будет. Ну, с лирики можно и начать. Но это такая лирика, которую будут петь все. Потому что припев знаком всем. Раз у нас тут уже девушки из Песенка посвящается песенка посвящается тем, кто пользуется некачественной косметикой. А это значит, что им прямая дорога к консультантам Мэри Кей. Потому что если будут пользоваться некачественной косметикой, то будет то, о чем поется в этой песне. А если вы прибегнете к услугам девушек из Мэри Кей, то такая участь не грозит ни вам, ни мужчинам. ночи со мной однажды ты спросил почему я не скажу тебе да я отвечаю после ночи со мной такая вот беда еще никто от меня живым не выходил никогда однажды ты сказал мне я устал от холодного нет Я ничего не боюсь, я защиты купил амулет Я пожимаю плечами, но что хомикаться, пойдем Ой, что тут началось в тихом доме моем Стопы Орут соседи, кроют матом, стены ходят ходуном Так хорошо нам вдвоем Тут должны быть ахи, тут должны быть вздохи Приветствую всем этим, тут должно быть соло на электрогитаре Я проснулась по утру и принесла тебе кофе в кровать. Сказалась, добрый бодрый пупсик, тебе давно пора вставать как проснулся, так и помер Чуть успев глаза продрать Клинки оркестр, все в печали Весь город тебя отпевал Тебя в земельку закопали пикс, герой, Кто страха не знал. А на табличке написали, он ее без макияжа увидал. -у -у -у. <связывая> на самом деле была реальная история, о которой мне рассказали уже после написания этой песни, <связывая> что парень с девушкой спасались от дождя, и пока девушка бежала, пряталась под крышу, от нее отпал слой штукатурки. <связывая> вот такое бывает. У нас небольшая рекламная пауза. Все спонсоры, которые принимали участие.